Всем привет! Всем привет! 5 октября – Международный день учителя. И по традиции в нашей школе День самоуправления. В этот день старшеклассники становятся учителями и ведут различные предметы, начиная от музыки и заканчивая химией. Давайте посмотрим, как проводят день и любимые уроки наших старшеклассники. Здравствуйте, как вас зовут? Меня зовут Васильева Саина. Как ваше настроение сегодня? Сегодня очень насыщенный день. У меня уведомления пришли, извините. Какой предмет вы ведете сегодня? Я сегодня вела русский язык у 9 Д и у 6 Е. Я выбрала русский и литературу у 6 Б. Сегодня я являюсь заучем по учебно-воспитательной работе, а также я заменяла Ирину Сергеевну и Иннокентьевну на уроках русского языка. На второй смене я веду географию 3 урока. Сегодня я провел 2 урока русского, урок французского и сейчас классный руководитель 2 Б класса. Тяжело было получить вашу должность? Нет, я просто подала заявку, написала имя, фамилию и предмет, который я хочу преподавать. Да нет, не особо, я просто коннектю с Ириной Никитиной. Я не думаю, потому что учитель французского я был единственным в школе, и учитель русского я заменял класс. Как прошел ваш день? День был трудный на самом деле. Нужно контролировать кабинеты, контролировать поведение ребят, но в общем и целом было весело. На самом деле ребята очень классно отвечали на уроках, и у меня не было такого, чтобы меня не слушались, либо как-то мешали уроку. То есть все прошло достаточно хорошо, и мне кажется, так и будет дальше. День проходит весьма успешно. Вот первую смену отработали. Дети все очень хорошие, учителя хорошо справляются с поставленными задачами. Запомните вы этот день? Конечно, это мой первый раз, когда я работаю в должности учителя. Это мой первый день самоуправления. Мне все понравилось, если честно. Вы его запомните? Конечно. День очень хорошо проходит. Надеюсь, так будет в дальнейшем случае. Мой день прошел отлично на самом деле. Я думаю, что я привнес какие-то знания ученикам, и я думаю, он запомнится мне на очень-очень долгое время. Сегодня я заменяю, получается, директора нашей 31-й школы. Ее обязанность заключается в том, чтобы я проверял кабинеты, все ли учителя подошли. Алло, да? Ага, давай. Вот, ребята, так проходит у нас рабочий процесс. Прямо сейчас звонки, как вы понимаете. Вот это и заключается тоже моя роль директора. Быть ответственным за всех заучей, всех учителей, чтобы все проходило как надо. Тяжело ли было стать директором? Тяжело, не знаю. Я просто очень сильно хотел, и поэтому я подошел к Варвару Алексеевичу, Людмиле Александровне, сказал то, что вот, я выдвигаю себя в должности директора, и меня приняли. Не сразу меня приняли, сказали то, что это очень большая ответственность, смогу ли я справиться. Я ответил то, что да, смогу, и в принципе, прямо сейчас все идет хорошо, все идет четко. Алло, да, здравствуйте. Вот второй звонок произошел. Ну, как видите, да, быть директором очень интересно и сложная работа на самом деле, потому что ты постоянно на звонке, на телефоне, обязательно что-то может случиться, кто-то может не подойти на урок, или, к примеру, там дети могут себя плохо вести, и за этим тоже обязательно нужно следить. Всегда хотел быть директором, 31 всегда первое. Здравствуйте, как вас зовут? Здравствуйте, меня зовут Альберт. Как ваше настроение сегодня? Настроение отлично. Какой предмет вы ведете? Я веду начальные классы, а также английский в 7 классах. Тяжело было получить вашу должность? Да нет, меня самого туда поставили, я вообще не ожидал. Как прошел ваш день? Ну, день пока что проходит отлично. У меня попался очень хороший, активный и послушный класс, так что все очень хорошо. Запомните вы этот день? Думаю, да, надолго запомню, это мой первый опыт. Я сам бы хотел стать учителем, поэтому очень хороший опыт. До свидания. Привет, как тебя зовут? Карякин Даниэль. Как твое настроение сегодня? Вообще отлично. Кто твой любимый учитель и почему? Герман Федорович и Алексей Германович. Так, да? Все передадим. Почему? Ну, они классные. Вдвоем или один из них? Конечно, вдвоем.
Так. Так. Как прошел твой день и запомнишь ты его? Вообще отлично прошел. Конечно, запомню. Вообще круто. Да. Чай, спасибо, до свидания. Пока. Привет, как тебя зовут? Привет, меня зовут Альберт. Как твое настроение сегодня? Все по кайфу, есть? Кем ты себя видишь в будущем? Стоматологом. Да? Зубы будешь выбивать и лечить, да? Да. Как прошел твой день? Хорошо. Ты запомнишь его? Нет. Да, так значит, да? Чай, спасибо. Привет, как тебя зовут? Привет, меня зовут Дима. Как твое настроение сегодня? Хорошее. Кто твой любимый учитель и почему? Люция Ряновна. Почему? Самая добрая. Да? Кем ты себя видишь в будущем? Пилотом. Как прошел твой день и запомнишь ты его? Вряд ли. Запомню. Понравилось? Да. Жестко? Да. Жестко? Да. Как хотели стать учителем? Если нет, то почему стали? Я всегда хотела стать учителем. У меня тетя учитель математики, я тоже учитель математики. И мама воспитатель детского сада. Из чего любите свою профессию? Не знаю, но призвание такое у меня, видимо. Просто нравится общаться с детьми. Как вам пришло желание стать учителем? Осенило меня где-то после 8 класса, когда мама спросила, кем ты хочешь быть. И я сразу так взяла и выпалила, я буду учителем математики. Как прошел у вас день? Запомнится ли он вам? Сегодняшний день очень замечательный, очень много сюрпризов разных. Я благодарю всех наших учеников, выпускников за поздравления. Спасибо. Как вас зовут? Я учительница математики Люция Ряновна. Вы всегда хотели стать учителем? Если нет, то почему стали? Ну, у меня по линии родственников учителя, и я поступила в военное. Как вам пришло желание стать учителем? Стать учителем? Да. Ну, я по программе поехала работать в Тампонский район на 5 лет, чтобы получить квартиру, и это был смысл дальше работать. Как прошел ваш день и запомнился ли он вам? Сегодняшний день, конечно, очень много слов от детей, подарки, сладости, открытки и очень много. Ну, концерт очень понравился. Запомнился ли он вам? Конечно, запомнится. Мы закончили, ребята! Этот день длился максимально долго, но мы справились! Мы справились! 2 смены! Мы сделали это, потому что что? Потому что мы крутые! Ура! До встречи, берегите и цените наших учителей. Поздравляем всех учителей. Всем пока.